Ну что, с добрым утром! Ой, какая неприятность! Ну я же случайно! Выбор дивана – дело нелегкое. Давай, вот этот диван. Супер, поехали. Но прежде чем сделать выбор, стоит узнать, что скрывает красивая обивка вашего будущего дивана и как долго он вам прослужит. Наступил момент истины. Посмотрим, что скрывается под обивкой. Разделаем до костей. Актер Михаил Полицемака бьет тревогу. Его родным угрожает опасность. Трещины идут по всему практически дому, ровно через всю стену. Вот эта трещина, она самая крупная. Люди живут в условиях близких к аварии. Из-за трещин в стенах гостиная, которая всегда была сердцем квартиры, превратилась в нежилую комнату. Решить эту проблему Михаил попросил ремонт по-честному. Здравствуйте. Ремонт по-честному вызывали? Еще как! Здорово, заходите. Хоромы. Шикарно. Ну ладно, прям хоромы. Ну, старый дом, высокие потолки. Да, и все говорят Сталинка. А на самом деле до 3-го этажа дом был построен в 1911 году. Вот эта балка – это перекрытие. Это колонно-ригельная система. Вот и об этом я тоже хотел рассказать. Этот дом пережил революцию и 2 войны, но едва не пал под натиском нерадивых управляющих. Злые люди купили подвал, и одна из несущих конструкций мешала им сделать большой бассейн. Они ее снесли. Из-за сноса конструкции в подвале здание дало крен и едва не похоронило всех жильцов заживо. Там у нашей соседки тети Тамары, там еще хуже. Там вывалился кусок стены. Просто, знаешь, так... Михаил мечтает избавиться от уродливых трещин и привести гостиную в порядок, чтобы она опять стала такой, как была при жизни его отца, Семена Фарады. Хочется, чтобы какая-то была о нем память, чтобы здесь было уютно, чтобы здесь было такое семейное гнездышко. Чтобы в этой комнате просто все собирались, отмечали дни рождения, праздники. При жизни Семена Львовича гостиная дома всегда была полна народу. Здесь побывали многие известные артисты и художники. Комната наполнена воспоминаниями и дорогими сердцу Михаила вещами. Пианино папа купил еще в году 83-м, но этому пианину больше 100 лет. Сейчас на нем занимается моя старшая дочь. Оно все еще работает. Пианино – не самый старый предмет этой гостиной. Здесь есть вещи более заслуженные. Это кресло моего дедушки, народного артиста СССР Виталия Павловича Полицемака. У него в семье был 21 ребенок. Сколько? 21. Перед войной они купили вот это кресло. Оно было в моем детстве клетчатое. Оно было зеленое, а клетки были такие светло-желтые. Мама, значит, из Питера привезла это кресло сюда. И это кресло, это у нас какая-то реликвия, и по нему лазят сейчас мои дети. Так что вот хотелось рояль и кресло оставить, а остальное это уже ваша фантазия. Пожелания Михаила простые и понятные. Но в этой квартире живут еще его мама, жена и 2 дочери. И у каждой свое представление о том, как должна выглядеть новая гостиная. Еще неизвестно, что сложнее – разобраться с трещинами или угодить пожеланиям женщин Полицемака. Я люблю стиль Прованс. Мне нравятся мягкие, теплые тона, только никакого оранжевого. Я хочу, чтобы в комнате было много игрушек, яркие цвета, и чтобы можно было смотреть мультики. Мама вообще не хочет, чтобы эту комнату трогали. Это комната отца, это комната памяти. Здесь всегда собирались очень много друзей. И это такая наша собственная театральная гостиная. Хочется угодить им всем. Чтобы все зашли, прямо все зашли, сказали: вот это да, вот это по-честному. Михаил уже пытался сделать ремонт своими силами. Но как только подрядчики узнавали фамилию и род занятий заказчика, ценник на работы поднимался в несколько раз. Ремонт по-честному не позволит нечистым на руку прорабам наживаться за счет артиста. И берется за реконструкцию гостиной Семена Фарады. Прежде чем ты уедешь, мы должны подписать договор. Согласно этому договору, мы сделаем ремонт бесплатно. Но там есть один пункт.
по которому мы имеем полное право на любые строительные и дизайнерские эксперименты. Согласен? Вот так. Я люблю рисковать. Нечестный прораб просил за ремонт комнаты 580 тысяч рублей. Мы посчитаем все затраты по-честному и узнаем, сколько денег тот собирался положить себе в карман. Ремонт гостиной Михаила Полейцемака стартовал. Мы вынесли всю мебель. Теперь самое время приступить к эскизу будущей гостиной. Да, сложная комната. Она необычная. Но здесь Ни одной прямой стены, заметь. Здесь есть высокие потолки. Но эти потолки перебиваются балкой. Да, разделяется. И не просто балка. Смотри, сколько монтажных элементов, которые нам будут мешать, потом ее отделывать. Дизайнерам предстоит не только придумать, что делать с балкой, так уродующей потолок комнаты, но и как соответствовать пожеланиям всех женщин семьи Полейцемака. Его жена терпеть не может оранжевый цвет. Мне нравятся мягкие, теплые тона, только никакого оранжевого. Из оранжевого цвета мы сделаем бомбу, и мы используем этот цвет на потолке. А вот мама, Мария Полейцемака, не хотела здесь менять ничего, потому что эта комната Семена Фарады, ей она дорога, как память. Мама вообще не хочет, чтобы эту комнату трогали. Мы сохраним здесь гостиную, и чтобы сохранить прежний дух, оставим здесь афиши и фотографии семьи. А вот дети хотели, чтобы здесь была игровая комната с телевизором. Я хочу, чтобы в комнате было много игрушек, чтобы можно было смотреть мультики. Удастся ли дизайнерам угодить всем и сделать так, чтобы новая гостиная не стала причиной конфликта в дружной семье? Здесь располагаем обеденную зону, потому что здесь окно. А вот этот угол, он так и напрашивается быть каким-то вот уютным. Поэтому я хочу здесь поставить камин, вокруг него расположить мягкую зону, с телевизором, естественно, и вот с этим замечательным креслом. А я тебе предлагаю камин перенести на эту стену, а кресло подвинуть сюда. Возможно, это удачно. И самое главное, мы оставили и кресло, и пианино. Вот теперь можно приступать к созданию трехмерного эскиза. По периметру потолка мы пустим много-много света. А в центре у нас будет свое солнце. Слушай, ты рисуй. Торопишься? Очень. А еще у нас будет сюрприз. Михаил хотел сохранить кресло, но в таком виде его отдавать нельзя. Мы его отреставрируем и вернем ему первоначальный вид. Перед началом строительных работ необходимо разобраться с главной проблемой, которая волнует Михаила. Наш прораб внимательно изучил стены дома, как внутри, так и снаружи, чтобы понять, насколько трещины угрожают жизни и здоровью жильцов, и можно ли с этим что-то сделать. Судя по маякам на внешних стенах, трещины не растут. Видимо, потому что колонну в подвале восстановили. Итак, убедившись в том, что нерадивые строители восстановили несущую колонну, зданию не грозит обрушение, а трещины стали лишь косметической проблемой, приступаем к работам. Демонтируем старый пол, снимаем обои, разбираем межкомнатные перегородки и дверь. Теперь можно приступить к черновым работам. И начнем мы с устранения трещин на стенах. Для этого необходимо разбить отверстие перфоратором, чтобы полностью раскрыть трещины, промазать грунтовкой и нанести армирующую сетку, чтобы укрепить стену. Дальше 2 слоя шпатлевки, затем 2 слоя грунтовки. После этого покрываем финишной шпатлевкой и шлифуем стену. Используя эту технологию, вы надолго забудете о трещинах. Когда трещины заделаны, можно двигаться дальше. Устанавливаем проводку и обшиваем стены гипсокартоном. Разобрав стену, мы обнаружили, что межкомнатные перегородки сделаны из прессованной соломы. Возможно, раньше она и выполняла функции тепло- и звукоизоляции, но сейчас она пришла в негодность. Кто так строит? Кто так строит, а? Сегодня есть более современные материалы. Поэтому, когда мы обшивали стену гипсокартоном, уложили 2 слоя минеральной ваты. Теперь соседей не будет слышно. Вот как же бывает обидно, когда работа в самом разгаре, а сверло затупилось. Проблема заключается в том, что, как правило, у домашнего мастера сверла в наборе, и каждого диаметра только по 1 штуке. И вот тут вопрос, что делать? Покупать новое сверло и тратить деньги? Нет, сверло как нож, его можно заточить. Сейчас покажу как. Закрепляем болгарку на удобной поверхности, так, чтобы она у вас не плясала в руках. И сверло затачиваем под углом 30-35 градусов. Вот такими простыми движениями взад-вперед.
Теперь проверим. По-моему, все получилось. Вот и все. Мы потратили всего лишь 3 минуты, сэкономили семейный бюджет, но самое главное, работа не простаивала. По задумке дизайнеров, в комнате будет камин. Как его выбрать? Когда наступает зима и за окном идет снег, хочется тепла и уюта. Первое, что приходит в голову – мысль о камине. Если вы живете за городом, у вас может быть камин с открытым пламенем, декоративный. Но тут одна проблема – он дает тепло только пока горят дрова. Если вам все-таки нужно обогреть дом, тогда лучше взять топку закрытого типа. У каминов такого типа корпус чугунный, поэтому тепло он будет отдавать очень долго. Единственный минус – дверцу надо держать закрытой. Так что огонь вы будете видеть только через стекло. Одну зимнюю шапку можно? Уши мерзнут. Дома отогреешь. Но разжечь настоящий огонь в городской квартире невозможно. Для этого придумали электрические камины. Пламя в них, конечно, не настоящее и имитируется с помощью подсветки. Но для нашего героя мы придумали, как сделать камин с настоящим огнем. Смотрите далее. Какой диван переживет семейные торжества и детские праздники? Проверяем в эксперименте по-честному. Наступил момент истины. Посмотрим, что скрывается под обивкой. Разделаем до костей. Что внутри у правильного уровня? Многие думают, что в колбочке находится вода. Дизайнеры пошли наперекор просьбе жены Михаила Полицемака. Только никакого оранжевого. Как переживут хозяева такое самоуправство? Я, ребята, в шоке просто. Ремонт по-честному занимается реконструкцией гостиной Михаила Полицемака. Раньше в этой комнате жил его отец, народный артист России Семен Фарада. По замыслу дизайнера комнату должен украсить декоративный камин, но с живым огнем. Слушай, горим, не горим, а? Загорай. Чтобы установить камин, необходимо все продумать и подготовить на начальном этапе черновых работ. Конструкция стен в квартире наших героев – это деревянный каркас. С одной стороны, это плохо, но с другой позволяет сделать одну хитрость. Здесь мы сделаем французский камин. Чем он отличается от других? Тем, что он утоплен в стену и не выступает. Сэкономим пространство. Все, что нужно, это соорудить металлический каркас внутри этой ниши, обшить ее гипсокартоном, после чего мы можем облицовывать его чем угодно, хоть мрамором, хоть кирпичом. Кстати, идея с кирпичом мне нравится больше всего. Зашиваем нишу под камин гипсокартоном. Гипсокартон – очень популярный материал. С ним удобно работать. Его легко монтировать, и он идеально ровный. Но есть один большой минус – он хрупкий. Какая неприятность! Целлюлит безнадежно испорчен. А если он последний? Есть одна хитрость. Сделаем заплатку. Для этого вырезаем вокруг дырки аккуратный треугольник. Кладем его на любой оставшийся от ремонта кусок ГКЛ, обводим карандашом и рисуем вокруг еще один треугольник большей площади. Вот у нас получилось два треугольника – внешний и внутренний. Теперь вырезаем внешний треугольник. Важно правильно сделать надпилы по краям внутреннего треугольника. Работа требует большой аккуратности. В результате разрез должен пройти по гипсу, оставляя нетронутым нижний слой картона. А теперь аккуратно ломаем, чтобы не повредить второй слой картона. Вот у нас получилась такая фигура, похожая на знак аварийной остановки. Снимаем гипс и оставляем второй слой картона. А теперь гипсовой шпатлевкой обмазываем треугольник по краям. Ну а теперь ставим нашу заплатку. А когда заплатка подсохнет, зашпатлюем ее полностью. Ну вот и все, готово. Можно снова бить молотком. На стены и проводку мы потратили 60 488 рублей. А нечестный прораб заложил почти 110 тысяч. И трещины при этом устранять он не собирался. Итого сумма честной сметы на данный момент 60 488 рублей. Приступаем к изготовлению гипсокартонной конструкции, которая должна украсить потолок театральной гостиной семьи Полицемака. В комнате у наших героев проходит конструктивная балка. От нее избавиться мы не можем. А как гласит правило дизайна, все, что нельзя скрыть, нужно показать. Мы построим вторую такую же из гипсокартона, параллельно первой. Вот таким образом. Именно так мы и сделаем архитектуру нашего потолка. Слава! Я думаю, такого от нас никто не ожидает.
На потолке мы установили каркас из металлопрофиля. Обшиваем его гипсокартоном. Затем монтируем гипсовые панно. По замыслу дизайнера, панно будет ярко-оранжевого цвета. А это именно то, чего так боится жена Михаила Полицемака. Только никакого оранжевого. На потолок с дополнительной конструкцией и 3D-панелями мы потратили 33 519 рублей. А нечестный прораб собирался покрасить потолок, а затем сделать натяжной и заложил на это 66 300 рублей. Итого сумма честной сметы на данный момент 94 007 рублей. Вот такие вот одноразовые зажигалки могут послужить вам гораздо дольше, чем вы можете себе представить. Колесико, которое высекает искру из очень твердого материала. Сейчас я расскажу, как из этого колесика сделать мини-фрезу. Вынимаем колесико, плотно насаживаем на гвоздь или что-нибудь похожее, подходящее по размерам. Теперь гвоздик вставляем в шуруповерт и пользуемся. Теперь у вас есть маленькая бесплатная фреза. Реконструкция гостиной Михаила Полицемака продолжается. Мы заменили старую батарею на биметаллический радиатор. Нечестные строители предлагали поменять батарею и окно за 103 600 рублей. Нам же замена батареи обошлась в 25 391 рубль. Экономия почти 79 тысяч. Итого сумма честной сметы на данный момент 119 398 рублей. Черновые работы в гостиной Полицемака почти завершены. Стены утеплили и обшили гипсокартоном. На потолке создали декоративную инструкцию. Самое время заняться полом. Нечестный прораб внес в смету заливку и выравнивание пола. Но нужны ли эти работы в нашей гостиной? Чтобы понять это, нам понадобится уровень. Реечный уровень – самый простой и бюджетный способ выставить горизонт или вертикаль во время ремонта. Есть еще лазерные, но они дороговаты. А вот такие пластиковые можно купить за копейки. Какой уровень выбрать, чтобы не ошибиться? И главное, как его проверить при покупке? Давайте разбираться. Возьмите несколько уровней и разложите их рядом на одной поверхности. Если пузырьки у всех показывают одинаково, смело бери любой. Но если один показывает не так, как другие, значит он врет. Его не берем. Если возможности сравнить с другим уровнем нет, поступите иначе. Просто положите его на любую, пусть даже неровную поверхность. Видите, пузырек отклонился влево, а потом переверните. Если пузырек теперь точно так же отклонился вправо, то все нормально. В ином случае уровень врет. Еще обращаю внимание, насколько инструмент защищен. Я говорю вот об этих накладках. Защищенный прибор не пострадает при падении. Уровень должен быть тяжелым. Чем он массивнее, тем точнее его показания. Удобно, если на поверхности есть линейка. Также плюсом будет наличие магнита. Ну и напоследок. Многие думают, что в колбочке находится вода. На самом деле здесь спиртовой раствор, но это чтобы работать при минусовых температурах. Это были советы по выбору инструмента от программы «Ремонт по-честному». Наливной пол гостиной мы проверили уровнем. Он идеально ровный и в еще одной заливке не нуждается. Приличная статья экономии. Укладываем напольное покрытие. Дизайнеры выбрали ламинат темного цвета, а обои светлые, чтобы подчеркнуть классический стиль. Клеим обои, а на стене около будущего камина укладываем облицовочный кирпич. Устанавливаем декоративный камин. Все детали выполнены вручную из скульптурного гипса. А это значит, что он уникален и второго такого не существует. Недобросовестные рабочие собирались потратить на наливной пол и ламинат 78 300 рублей. Мы же сделали пол всего за 46 237. Итого сумма честной сметы на данный момент 165 635 рублей. Театр начинается с вешалки, а театральная гостиная семьи Полицемака с новой двери. Она будет шире предыдущей, а значит мы увеличиваем дверной проем и ставим новую коробку. Вешаем светильники в стиле Прованс на стены, а большую люстру размещаем на потолке. Следующий этап – монтаж и установка мебели. Если вы собираете мебель сами, то вам понадобится совет профессионала. Когда покупаешь очередной комплект мебели «Собери сам» и видишь, какое там количество саморезов нужно вкрутить, становится ясно – обычной отверткой здесь не управишься.
Ради одного стеллажа покупать шуруповерт нет смысла. Он стоит недешево. Но есть альтернативный вариант. Электроотвертка. Основным плюсом электроотвертки является ее цена. Вот эту я купил за 560 рублей. Обычная отвертка стоит 200. Но это электроинструмент и будет закручивать сам. А вот хорошо или плохо, сейчас увидим. Первый плюс электроотвертки – она легкая, рука не устает, в отличие от шуруповерта. Ну и первый минус электроотвертки – она маломощная. У этой отвертки нет автоматического отключения при зарядке. Вы ее ставите на зарядку и через 4 часа вручную должны отключить. Это неудобно, на ночь не поставишь заряжаться. Регулировки скорости здесь нет, она или работает, или не работает. Но для инструмента за 500 рублей это нормально. Несмотря на то, что отверстия здесь уже намечены, крутит отверточка так себе, тяжеловато. Вот здесь приходится самостоятельно доворачивать. Видимо, попал участок дерева более плотный, и она уже не справляется. В общем, собирать что-либо серьезное вот этим инструментом нереально. Я закрутил всего 20 саморезов, аккумулятор сдох. При этом я заряжал его 4 часа. Я не знаю, зачем нужен этот инструмент. На мой взгляд, лучше иметь обычную, эргономичную, хорошую отвертку и шуруповерт. А это так себе. Ни о чем. Мы устанавливаем витрины в театральной гостиной семьи Полицемака. Они выполнены из массива сосны, а декоративная фурнитура покрыта патиной. Обеденный стол также изготовлен из натурального дерева. Он раздвижной и отлично подойдет для театральной гостиной. Вся мебель, включая стулья, изготовлена из экологически чистых материалов. В зоне отдыха мы ставим раскладной диван. Его каркас выполнен из натурального дерева, а подушки наполнены антиаллергенным волокном. На стену перед диваном вешаем телевизор нового поколения 4K OLED. Эту модель отличает идеальная передача изображения и звука. Оформление окон в стиле Прованс требует строгого соблюдения определенных правил. Шторы должны быть элегантного, простого кроя из натуральных материалов. Наши шторы изготовлены из льна. Финальный штрих. Семейные фотографии и афиши мы оформляем в багет и развешиваем на стенах. Ой, какая неприятность. Ну я же случайно. Выбор дивана – дело нелегкое. Давай, спускай. Множество вариантов расцветок, размеров, конструкций, механизмов и материалов, из которых изготовлены современные диваны. Не мудрено запутаться. Давай, вот этот диван. Супер. Поехали. Но прежде чем сделать выбор, стоит узнать, что скрывает красивая обивка вашего будущего дивана и как долго он вам прослужит. Что выбрал? Классический прямой диван, обитый рогожкой, специально выбирал светло-серый. А я взял угловой, молочный, обитый эко-кожей. Такой диван выдержит семейные праздники и детские шалости. Проверяем. Попытаемся все это отмыть. Диван из эко-кожи быстро и легко отмывается. Достаточно моющего пылесоса и любого средства для уборки. И фломастер исчез просто за секунду. Чтобы отмыть диван из рогожки, нам пришлось замочить пятна и изрядно потрудиться. О, смотри. Прям видно кофе. Значит, собирает. Но делается это очень долго. А теперь проверим, как долго прослужит обивка наших диванов. Шлифовальная машина. Уверен, таких дисков вы еще не видели. Мы специально обклеили их джинсовой тканью. Проверим обивку наших диванов на истираемость. Ну что у тебя? Ткань как была, так и осталась. А вот джинса, которая здесь на диске, заметно пообтрепалась. Зато оба дивана окрасились. Эко-кожу легко отмыть, а твой диван не отмоешь. Зато на твоем диване любое пятно будет заметно, а на моем диване мелкие пятнышки незаметны. Испытание продолжается. У нас два варианта диванов. Один угловой из эко-кожи с механизмом трансформации «Дельфин» и второй прямой из рогожки «Еврокнижка». На вид диваны крепкие, а механизмы добротные. Проверим их на прочность.
Ударный механизм отбойного молотка совершает 1500 ударов в минуту. Он легко справится с конструкциями из бетона и кирпича. А справится ли он с мягкой мебелью? Далее в программе. Какая разрушительная сила убийственна для дивана? И что скрывается под красивой обивкой? Дизайнеры пошли наперекор просьбе жены Михаила Полицемака. Только никакого оранжевого. Как переживут хозяева такое самоуправство? Я, ребята, в шоке просто. Для чистоты эксперимента мы установили на отбойные молотки металлические насадки. Это позволит нам воздействовать на разрушаемые объекты только с помощью ударного импульса. Это был отбойный молоток. На секундочку. Мой диван выжил. А мой диван ходил весь ходуном. Я не знаю, жив он или нет. Надо проверить. Смотри. Леша, после того, что ты с ним делал, это просто ерунда. Проверяем диван из рогожки. Я стучал в эту спинку не по-детски. Ничего не произошло. Подлокотник не разболтался. И обрати внимание, ни одного отверстия, ни одной дырки нету в обивке. А теперь смотри, что я тебе покажу. Вот это отбойный молоток. Он пробил железную насадку, но в рогожке отверстий нету. Диваны с честью пережили кратковременное негативное воздействие. Но чтобы понять, как долго они будут нам служить, посмотрим, что у них внутри. Пожертвуем 2 диванами, но точно узнаем, как и из чего делается самая крепкая, мягкая мебель. Наступил момент истины. Посмотрим, что скрывается под обивкой. Разделаем до костей. Диван из рогожки выполнен из качественных материалов. Обивка режется с трудом. Но отличный внешний вид не гарантирует стопроцентное качество всех составляющих. Продолжаем проверку. Обычно внутренние подушки делают из дешевенькой ткани. Здесь же все очень приятное на ощупь и очень качественные швы. Все сделано на совесть. Переходим к дивану из эко-кожи. Обивка сделана крепко. Внутри хороший синтетический материал, который со временем не сваливается и хорошо держит форму. И в основании войлок. Но пружинный блок надежный, проверенный временем. Подведем итоги. Эко-кожа — современный и практичный материал. Легко моется, прочный и очень удобный. Рогожка тоже хороший материал. На ощупь приятный и тоже очень прочный. А вот отмыть его – это проблема. Оба дивана достойно прошли наши испытания. Они оказались качественные, их не так просто ушатать. Даже отбойный молоток не взял. Такие диваны я лично рекомендую. Это был честный эксперимент. В программе «Ремонт по-честному». Реконструкция гостиной семьи Полицемака завершена. Мы избавились от трещин, которые отравляли жизнь хозяевам квартиры. Создали декоративную конструкцию, чтобы обыграть несущую балку, которая портила потолок. Украсили стены семейными фотографиями и картинами. А главное, отреставрировали семейную реликвию – старинное кресло. В комнате появился французский камин с живым огнем из свечей. Мягкий уголок для семейных киносеансов. И обеденная зона для приема гостей. Единственное, что волнует дизайнера, примет ли жена Михаила оранжевое солнце, которое появилось на потолке их гостиной. Ой. Подождите, это не наша квартира. Заходите, заходите, заходите. О, диван. Камин. Это обои. Это обои. Это обои. Какой пол красивый. Миш, 2 недели назад ты улыбался больше. Я, ребята, в шоке просто. Пианино осталось, как мы договаривались сделать. Слушай, так это же... Дедушкино кресло, мам. Дедушкино кресло. То есть твоего папы кресло. Да, я вижу, вот его. Да, но оно же сделано, ты видишь как? Обили, да, его. Ну, ребята, ну, мама, ты вообще в шоколаде. Какой телевизор, Миш. А вот, кстати, какой телевизор? Хороший. 4К OLED телевизор. Это значит разрешение максимально существующее на сегодняшний день. Это что значит? Что картинка будет такая яркая? Это значит сверхчеткая картинка, сверхглубокие насыщенные краски. А мультики можешь? Да что мультики? Здесь стоит звуковая система Ultra Surround. Здесь
Как в кинотеатре можно практически Звук сидеть. вокруг. Звук вокруг, да. Класс. Ну, мягкую зону мы обсудили. Давайте теперь перейдем в столовую. Давайте. С удовольствием. Проходите. Комнату мы разделили. Так. Значит, она стала у нас теперь мягкой зоной и зоной столовой. По-моему, это то, что вам нужно. Да. Да. Собираться с друзьями и отдыхать. И то, и другое здесь присутствует. Комната у вас асимметричная. И мы решили это использовать, да? Была балка, Да. а стало две. Мы сделали вторую. И мы эту историю Эта подыграли. балка-то, она только скрыта. Да, и Нет, теперь- они и сделали теперь этот квадрат. Да, теперь этот уродский элемент стал красивым центром композиции. Слушайте, это гениально. Я вообще не хотела желтого цвета. Желто-оранжевый такой яркий, да, я не хотела. Но когда я увидела вот сочетание вот с этими обоями, вы меня убедили, что это, в общем, это может быть. Тут фантазия, конечно, у вас сработала гениально с этой балкой, Да. потому что я когда зашел, у меня было ощущение, что я зашел в павильон какой-то. Вот. Это театральная гостиная. Что касается камина. Этот камин сделан из скульптурного гипса, а гипс, как известно, вообще не горит. Но что самое главное, его сделали с подиумом, поэтому на него совершенно спокойно можно размещать свечи, ничего не пострадает. То есть прямого контакта с деревянными поверхностями нет. Какие шторы, интересно. Это лен? Это лен, да. Вот такие вот приятных тонов. Вот они именно такие, какие должны быть в этом помещении. Слушай, карниз поменяли. Все поменяли. Что касается мебели, вам понравилось? Очень, очень. Ну, мало того, что этот диван легко превращается в спальное место, он сделан из экологически чистых материалов. Вот здесь набивка в подушках антиаллергенная. Это важно, у вас дети. Да и мы аллергики все. И самое главное, вот эти чехлы элементарно снимаются. Вот раз, вот эта подушка антиаллергенная, а вот это все стирается. А вы заметили, девочки, что дверь увеличили? Во-первых, она в цвет с камином. Во-вторых, она нестандартного размера. В-третьих, здесь не бьющееся стекло. Просьба не проверять. Мне нравится все. А давай мы знаешь, что сделаем? Заберем у родителей эту комнату и сделаем из нее детскую. Вот это будет все по-честному. Дети, даже не думайте об этом. Вот и завалим 10 игрушек. Мое личное ощущение, меня все время, когда я заходил в эту комнату, вот эти трещины, которые меня расстраивали, ужасные. А сейчас, во-первых, эта комната очень молодая. Здесь радость, здесь какое-то будущее, здесь красотища. Хочется жить и творить. Но перед тем, как мы оставим вас обживать вашу новую комнату, скажем, что в вашей квартире был сделан Ремонт по-честному. Ребята, вы герои. Все для вас. Пока. Пока. Спасибо. В этой комнате проходили самые веселые и счастливые дни Семена. Мы всегда собирались в этой комнате и проходили здесь, в этой комнате, самые тяжелые его дни, когда он болел. То есть все смешалось. Но я вам хочу сказать, мои дорогие, что если бы он это увидел, он был бы счастлив. Как хорошо. Люди. Весь ремонт по-честному обошелся нам в 326 398 рублей. Почти на 254 тысячи дешевле, чем собирался взять с Михаила Полицемака нечестный прораб. На эти деньги они смогут сделать игровую комнату для девочек. У нас все по-честному. Смотрите на следующей неделе. Ремонт по-честному проверяет новую схему обмана. 75 тысяч рублей за груду хлама. Это дешевый Китай. Вы этим работаете? Соберите, я пойду. Что вы мне предъявите? Мы ничего вам предъявлять не будем, но те, кто вас опознают, вас снимает камера, вот они вам точно что-нибудь предъявят. Циркового артиста Дмитрия Сорокина хочет бросить невеста. Ей кроме меня здесь больше ничего не понравилось. Мне кажется, так современный мужчина просто не должен жить. Ну не приду я в эту комнату больше. А я хочу сделать такую комнату, чтобы она пришла и осталась навсегда. И вот тут, внимание, вопрос. Что нужно установить прежде всего в новой квартире? Все очень просто. Вам понадобится туалет. Эксперимент с риском для жизни. Сегодня под куполом нашего цирка. Впервые на арене смертельный номер. Заноси.
Счастье можно купить. 1 минута 40 рублей. Душевное спокойствие подешевле. 6 минут за 68 рублей. Это не мы придумали. Так утверждают авторы самой полезной программы. В ходе расследования они выяснили, что у каждой человеческой эмоции есть своя цена. В прямом смысле слова. Ну, кроме любви, конечно. Она не продается. Все дело в особых веществах. Гормонах. Именно они управляют нами. Ампула с бесцветной жидкостью, а в ней гормоны. Почему одни их боятся, а другие вкалывают их внутривенно? Как они захватили мир вокруг нас и проникли в еду, косметику и даже воду? Что в конце концов гормоны делают с нами? Правда ли, что необратимая мутация уже началась? И что нас ждет дальше? Превращение в суперчеловека или полная деградация? Только научные факты понятным языком. Смотрите прямо сейчас.